Вітаю вас, шановні друзі. Сьогодні хочу вам показати місце, де можна відремонтувати вудочку. Ринок Бухара, метро Дніпро і прямуємо до магазина Наживка. Жовтенькі бачимо такі магазинчики і в цьому ряду. Останній магазин. Це наживка, де працює гена, який може вам допомогти в ремонтах. О, гена на місці, хорошо. Гена, добрий день. Добрий. Я колись в мене стало питання відремонтувати фідер. Я звернувся до підписника Сашка і він порекомендував Геннадія. Геннадий, мастер по ремонту вудлыш. Він сейчас расскажет, ну, по каким питаниям он может вам допомогти. Ну, скажем так, проще. Я могу сделать абсолютно все. Е могу сделать все абсолютно только с такой разницей, что будет видно, где мои поломки. То есть, где я делаю, оно будет видно. Вот такая вот вещь. Это была поломка у спиннинга я его сделал, оно будет работать дальше и будет все хорошо. Я могу менять кольца, могу менять вставки колец, вот, скажем так, если у вас вставка в кольце лопла, там какая-то трещинка, керамика, кольцо менять не надо, вы приходите ко мне, и я могу вставить вам именно вставку, то есть как бы влазить в это кольцо, греть его, это будет очень плохо, вот, всегда лучше вставить туда ставку если так можно вот И, значит ко мне обратились с такой поломочкой где она поломочка вот она я уже тут как бы все это сделал вот это фидерное удилище вот оно было поломано в такой части вот я его соединю до кучки вот я вытащил вот такую штучку, это идет из цельного карбона, то есть он обязательно должен быть из цельного, либо хотя бы, если из трубочек, то хотя бы 3-4 трубочки надо клеить одну в одну, чтобы оно было более-менее прочное. Вот. И выбираем диаметр, чтобы оно доходило здесь, не шаталось, никакого люфта не было. И здесь то же самое, чтобы не было никакого люфта. Далее мы Ищем Ой, сейчас, секундочку. вот такую втулочку. Втулочка должна входить здесь хотя бы до серединки, и здесь то же самое до серединки. Вот она. Оно входит. Единственное, что особенность моего ремонта то, что я не делаю как завод делает. У меня будет видно, вот эта булечка будет точно вот такая же булечка, как здесь, так она будет и здесь. И, возможно, удлище станы там в якис мире трошки жесткие. Я месте. думаю, что нет. Это бывает на на удилищах ультралайтах, там где-нибудь вот здесь вот поломочки, то угу. там может быть чуть-чуть жестче на фидерных удилищах и на, на обычных удилищах этого вы не ощутите, потому что оно все гнется, то есть uh -huh. видите, оно гнется нормально все, то есть uh -huh. есть парабола, оно гнется, ну, вот и, э, скажем так, в дальнейшем видео, там будет еще одно видео, э, все это я склею, э, расскажу, как это обточить, э, потом сделать оплетку ниткой и вскрыть и бокситкой оно все будет работать, на работу я даю гарантию, если вы хотите э, сами сделать, то в принципе ничего абсолютно сложного в этом нет. Единственное выбрать вот эти втулочки, муфточки, вот это вот единственное. Вот и все. Якщо у вас є бажання самотужки підремонтувати або зробити щось у вашому вуличні, то я в коментарях під відео Конечно. залишу телефон Геннадія Конечно. і ви можете зателефонувати, він вам підкаже. Інформа інформаційно. Тобто, якби я абсолютно не против. Якщо у людей є руки і є бажання, то, пожалуйста, завжди. Всегда... Расскажу и как это лучше сделать. А в основном звертаются вот у вас стоять э, шматочки. цел вот там позаду а, вас. Это, да да. да? да, это все, все поломанное. То, то, майже, майже все вот с таким. Да. Питанием, это, да? То есть обычный спиннинг, обычная поломка, люди приходят отремонтировать день-два, я им делаю, даю гарантию, то есть ремонт будет хороший. Единственное, что будет видно, вот как вот на, на этом вот месте, угу, угу. вот такая вот бульчка. А если человеку, например, не подобается ручка в Фидере, переработать ручку, конечно, ту, какую он хочет, а сделаю Абсолютно все, что вы хотите сделать. Угу. Единственное, все упирается, скажем так, в финансы. Вот, потому что если бывают такие мгновения когда ручку переделать абсолютно цели не сообразно и оно очень дорого вот, проще например найти какую-то ручку новую там есть очень много барахолок там разных и просто купить ручку новую вот а так вообще сделать можно абсолютно все mm -hmm. хорошо дякую. Это вот такой вот результат. Это после того, как мы склеили уже полностью, обмотали ниточкой. И вот такой вот получается результат. После этого оно высыхает где-то с полчасика, чтобы клей высох полностью. И мы вскроем его ситкой, и в дальнейшем вы увидите уже полностью конечный результат. Будет хорошо, будет все работать, фидер вытягивается, все оно гнется то есть так как положено то есть из... да, изгиб идет ровный нема никаких углов все оно работает mm -hmm. уже вот это уже конечный результат скрытые бокситочкой все идет красивенько и изгиб идет без всяких лишних углов острых mm -hmm. вот так вот оно и получается Сьогодні було зранку пару годин і в рамках такої рибальської розвідки я намагався опанувати одне місце тут в Канчі-Заспі. Але зрозумів, що риби тут зараз немає. Просидів десь пару годинок, пробував опариш, пінка, матиль. Разные комбинации, даже ставив кукурузку.